Куриновские бани были как раз идея открыть Куреновские бани была ну, рождена, когда закрывались центральные торговые бани. То есть осталась ниша и было принято решение, то есть группа энтузиастов, любителей и меценатов в конце концов сделать программу возрождения общественных бань в Украине. И в рамках этой программы были открыты, открыты куреневские бани. Но на сегодняшний день, то есть эта программа как бы жива, то есть, но продвинуть ее индивидуальными усилиями, там, условно, нашими одной компании, то есть это практически нереально. Это сейчас зависит как бы от всех, да? то есть, что такое украинская паровая Но это, я думаю, что наследие центральных торговых бань в Киеве все-таки. Это ну, лучшие бани и тех, кто их помнит, помнят их атмосферу, культуру, как там все происходило, как парились, ярусность полок, качество пары и все остальное. Вот. Она сегодня живет как бы усилиями определенных энтузиастов, это ну, последователями, это Ивановские бани в Киеве, ну, нами, соответственно, и, не знаю, наверное, и все. Ну и вот сейчас уже говорю, к этой программе активно присоединилась Одесса, Лубны. И мы предлагаем вам присоединиться к этой программе более детально. То есть я расскажу вам, если вам будет...